Ребята, ВАЗ-2101, значит, проблема такая, значит, едешь ты, едешь, и тут начинаются ямки. Получается, в ямку, когда колесо падает, то бишь, выравнивается амортизатор, то бишь, ямки начинаются, и на выравнивании колеса бэм, бэм, бэм с той стороны, бэм, прямо что-то вот. В общем, рычаг поменял, нижний, верхний, сайлентблок и пружина, амортизатор. Проверил, шайбу вырвало или нет, крепление верхнего амортизатора. Я же не знаю, куда думать, что может стучать. Ребят, кто владеет АвтоВАЗами, подскажите, посоветуйте. Реально, я уже, просто не вывожу, что может быть. Кто сталкивался? Пишите.